Что делать, если друг разбил ваш самолет? Сейчас покажу, а мы начинаем. Вот наш самолет. И вот наш друг, мы его задание связали. Самолет очень сложен, для начала надо провести воспитательным беседу. Ну, ты чмо, если ты еще хотел сделать мои вещи, бобо, то я тебе сделал, бобо, понял, а? Внучка, все, он уже пытается уйти, а мы берем турбину от нашей машины, которую дал нам дед Валера, и сейчас мы должны взять колокол штучку-дручку. Так, делаем вот так, и привязываем друга к турбине. Полетел! Давай, лети! Что это все, что осталось от него? Жалко, конечно, этого Дебрика.